девчонки всем привет сегодня я хочу вам вашему вниманию представить очередную масочку для волос но а, в сегодняшней маске мы маску будем использовать только а, для всей длины допустим да и для а, в особенности для кончиков наших волос а, мы очень часто все пользуемся фенами утюжками и плойками, и это очень вредит наши волосы. И сегодня я хочу показать вам классную маску, которая просто очень-очень классно ухаживает за кончиками волосами, так что давайте приступим к ее приготовлению. Для нашей маски нам понадобится 1 столовая ложка жирной сметаны, я использую йогурт натуральный, потому что у нас в Испании сметаны нету. И нам понадобится 1 столовая ложка или 2 оливкового масла. Пропорцию, девчонки, можете выбирать сами, смотря какая у вас длина волос, потому что если у вас короткие волосы, вам понадобится буквально, думаю, чайная ложка сметаны на длинные волосы, как у меня, ниже груди, то одной столовой ложки вполне хватило. Но если у вас длиннее волосы, то уже нужно брать 2-3 столовые ложки. Все зависит от длины ваших волос. И все, это единственные ингредиенты. Расчесываем волосы перед нанесением. И я наношу эту маску на на середину, да, то есть, и, конечно же, хорошенечко прохожу все кончики этой масочкой. Вот делаю такие вот движения, растираю, именно втираю маску в свои волосы, чтобы хорошенечко все у нас впиталось. Затем просто заворачиваю, закручиваю свои волосы, и масочка готова. Какой эффект этой маски? Эта маска эффективно, очень эффективно увлажняет, является отличным средством для профилактики сечения волос. Я очень-очень довольна была этой маской. Вот видите, с этой стороны я вот у меня есть челочка, и эту челку я тоже на нее отдельно наношу маску. А вот Единственное, девчонки, очень-очень важно, чтобы маска была нанесена на все кончики, чтобы у вас все-все-все кончики были пропитаны этой маской. Насколько можно эту маску оставить по времени? Можете за полчаса, за полчаса до того, как хотите помыть голову, можете поносить эту масочку больше. Я носила где-то около двух часов. Если у вас нет двух часов, то есть один час. Но чем больше, как говорится, тем лучше. Так что смотрите сами. Затем я возьму полиэтиленовый пакетик. Вы можете взять шапочку, что угодно. Мне легче пакетик я одела, сняла и выбросила. Одеваем, чтобы маска у нас была, все волосы, вся голова наша была в тепле. И, конечно же, полотенце. Затем по истечению времени мы просто эту масочку смываем шампунем. Маску мы смыли, волосы я высушила, и я просто поражена, если честно, результатами. Кончики очень мягенькие, очень э, приятные, очень э, выглядят, выглядят здоровыми и живыми. А я надеюсь, вам эта масочка понравилась. Оставляйте свои комментарии, подписывайтесь на мой канал, и увидимся с вами очень-очень скоро в следующих видео. Всем пока-пока!